Здравствуйте, мои подписчики. Я сегодня решил снять посылку мою. Я заказал себе вот такой новый роутер. <coughs> вот такой okay. вот роутер. Такой хорошенький. Э, вот, блин, сейчас будем его разбирать. Вот здесь какие-то кнопки горят. Блин, без понятия, что это такое. Я уже все подключил к планшету, к телефону. Вот, сейчас сзади почитаем. Вот. Что-то. Ну, Wi-Fi роутер такой хороший. Нормально. Вот, видите, желтый провод. Это для того, что... Ну, подключайте к компу и к роутеру. И можно, ну, Wi-Fi дается на комп. Интернет. Вот такой вот шнур. Еще таких можно 4 штуки. Вот такой вот черный шнур, видите. Это идет вот. Идет, короче, это заряд... зарядное устройство к Wi-Fi-роутеру. А вот этот белый, его надо подключить к телефону, эм... ну, домашним телефону, чтобы работал интернет. Эм... Вот ну, здесь сбоку есть такие кнопки. Ну, вот эта я вот самая большая, вот, это. вот она выключает роутер. Вот то LAN есть и VP3 какой-то. Я не знаю. Еще с этим всем я себе заказал зарядное устройство к телефону. Вот. Потому что то сломалось. Вот еще. Неудобно просто я с снимаем, снимаю. Вот. Такое зарядное устройство. Вот, вот, вот. Так вот. Видите? Так. Ну, вот такой вот. Сегодня вышел ролик. Я решил просто так его заснять вам. Ну, роутер я такой. Ну, oh, Ривен за 600 заказал. Такой. Ну все, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. С вами был Макс Лесоч. Всем спасибо, всем спасибо, всем пока.